В нашем классе была девочка с длинными русыми волосами. Смотрелось это шикарно, но и требовало немало ухода. И вот у нас выпускной. Все девчонки были записаны на прически, укладки, на макияж. Все пришли нарядные и красивые, кроме той девочки. Она не пришла. Зато пришла ее мама, которая на официальной части забрала аттестат дочери. А на фуршете просто со всеми веселилась и плясала. На наши расспросы о том, где же ее дочь, она отвечала коротко: «Я не знаю». Мы были в шоке и пытались дозвониться до одноклассницы, но никто не брал трубку. А потом и вовсе абонент стал недоступен. Только через несколько дней мы узнали, что произошло с той девочкой. Расскажу в следующем видео.